Дамы и господа Мы рады приветствовать На открытии турнира по боксу Среди юниоров Под великим названием Петербургский ринг Олимпийские надежды Наши соревнования направлены На развитие и популяризацию Бокса И современного образа жизни Среди молодежи нашего Великого Санкт-Петербурга и Ленинградской области. А также повысить спортивное мастерство наших участников и подготовить спортивный олимпийский резерв для участия в Олимпиаде по боксу. Наши соревнования будут проходить по системе выбывания спортсмена после первого поражения. В каждой из десяти заявленных в весовых категориях будут победители, призеры и

91 килограмма. Ну что ж, дорогие друзья, пришло время приветствовать, поддержать и пожелать удачи нашим спасителям. Уважаемые дамы и господа, встречаем парад участников турнира. На ринг приглашается Артем Военных, тренер Олег Соколов. На ринг приглашается Виталий Смехов. Клуб военный институт физической культуры и спортивной клуб армии тренер Владимир Зырянов Геннадий Плавыцкий, Михаил Матвеев. Клуб военный институт культуры, культуры и спортивной клуб армии тренер Владимир Сырянов, Даниил Прикатас, клуб комплексная школа высшего военного мастерства, тренер Андрей Горбачевский, Борис Кесель, Борис Строшин, клуб Панчер, тренер Николай Талаклакович, клуб Радимир Мурадов, клуб Токшин, тренер Арсен Ручунов, Магомед Кагерманов, клуб комплексная школа высшего военного мастерства, Айказий Мудаев, Дмитрий Чуваченко, клуб Национального государственного университета физической культуры, тренер Николай Иванченко. Сергей Лыков, клуб военной институт физической культуры, спортивный бухгалтер, тренер Владимир Зеленов, генеральный директор Константин клуб Смолянья, тренер Иван Коданов, Алексей Бурданов, город Сто, тренер Александр Бек, Сергей Чичанки, клуб Борец Борис Школа высшего военного мастерства тренер Борис Кески. Мурат Размазалов, Раз, клуб Динамо, тренер Андрей Малков. Иван Агазарян, клуб Калининский, тренер Иван Соранов. Макарик Расуев, клуб СОФ, тренер Сергеев. Николай Макаровцев, клуб Грузинский, тренер Амир Гиляев. Макарил Ахом, клуб Конечная школа высшего военного мастерства. Тренер Газини Мудаев, Алексей Пискус, Дух военный зеленый культуры, спортивный купальный Евгений, Владимир Зеленов и Геннадий Промиси. Лев там Дух нас. Букво на Уважаемые так вот, ребята, А сейчас, в будет решение, которое